ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तद्दाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। आनन्दलीलमाय विग्रहाय हेमवदिव्यश्चाविसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते। चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते। चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते। हरे हरे हरे। गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, वेलकम टू द फेस्टिवल ऑफ वैदिक कल्चर। Добрый вечер, дорогие братья и сестры, мы приветствуем вас на фестивале ведической культуры. First of all, I offer my heart like flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my guru, my spiritual master, Srila Param Pujapad Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свое сердце подобно лепесткам цветов тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя Param Pujapad Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaja. And secondly, I offer my heart thousands of times at the feet of my guru's guru and his guru and his guru. You can see here our 37 generations of gurus going back thousands of years to see Krishna. Затем я склоняюсь тысячу раз у стоп учителя моего учителя, его учителя. Вы тут на этом плакате видите изображение мастеров бхакти-йоги, которые представляют нашу непрерывную цепь ученической преемственности 37 поколений. I have nothing to say to you that is my own. У меня нет никаких своих мыслей и идей, которыми бы я хотел делиться с вами. Only the teaching of Bhagavad Gita, the teaching of the Vedas that has come down in our tradition for thousands of years, like a postman, I'm delivering to you. Я просто играю for your happiness. Ради вашего счастья я играю роль почтальона, чтобы доставить вам это неискаженное, трансцендентное ведическое учение Бхагавад Гиты и Шримад Бхагаватам. Vedas. И Вед. For you. For your happiness. Это ради вашего счастья делаю. So and finally, I bow down to all of you, my dear brothers and sisters. Завершение кланяюсь вам всем, мои дорогие братья и сестры. The message of the Vedas is most wonderful. Послание Вед удивительное. In the Vishnu Purana, there it is said. Vishnu Shakti Para Prokta Chetra Gatta Tata Para Avidya Karma Sanganya Triti Shakti Ishyate. The meaning is that see, Krishna, the supreme source of all existence, has three types of energy. Vishnu Purani рассказывается о том, как Кришна, Верховный Господь, имеет три вида энергии. His one energy is called Parashakti. Одна его энергия называется Parashakti. Means his transcendental energy. Его духовная трансцендентная энергия. That energy is not here in this material world. Эту энергию мы тут в этом мире не найдем. By that transcendental energy, he has manifested his beautiful spiritual sky. Это энергия, из которой состоит небесный план существования, то есть трансцендентный план бытия. That is the eternal land of love, Vrindavan. То есть земля вечной любви, трансцендентный Вриндаван. Krishna resides there very happily with the goddess of love, Radha. Там вечно живет Кришна со своей возлюбленной богиней любви, Шри Радхой. And all of their loving devotees. И своими приближенными, любящими, преданными. And their pastimes are taking place. Их игры, их лилы происходят там, на том плане. Sometimes Krishna goes into the forest and he's waiting there for Radha. Иногда Кришна уходит вглубь леса и ждет там свою возлюбленную Радху. And he's very anxious. Oh, when will I see Radha? When will I see Radha? Он с трепетом, нетерпением ждет ее появления. And he's decorating a bed with flowers. И готовясь к их свиданию, он
соорудил ложе из лепестков. So one of the friends of Radha came and saw Krishna there. И одна из подруг Радхи пришла туда и увидела, чем там занимается Кришна. And he begged, "Oh, are you bringing her to meet me tonight?" Кришна спросил эту девушку, ты приведешь Радху на свидание ко мне сегодня? Yes, yes, please be patient, just wait. I'll bring her just now. Она сказала, ты набернись терпения, Кришна, конечно, я приведу ее чуть позже. So then that beautiful gopi coloured girl from Krishna, she went to the place of Radha. И потом эта юная красавица, эта пастушка отправилась к Радхе. And Radha was decorating herself. В это время Радика готовилась к свиданию с Кришной и наряжалась. She was, you know, in Vedic culture, the ladies, they decorate the sides of their feet with a red yavakra, it's called yavakrasa or alta. В ведической культуре девушки обычно красят стопы и контур вокруг стопы красной краской. So she was decorating. И Радика, как раз готовясь к встрече, она разукрашивала свои стопы. She wanted to put on so many golden ornaments. Она хотела одеть много золотых браслетов, украшений. And black kajal on her beautiful lotus-like eyes, which are so long, they almost reach around to the ears. И подвести темным карандашом свои огромные прекрасные глаза, которые подобны лепесткам лотосов, и такие большие, что почти дотягиваются до ушей. So when her friend arrived, и когда ее подруга пришла к Радхе, that friend was thinking, oh, Krishna is suffering so much, he cannot wait. И она хотела донести до Радхи, что Кришне настолько не терпится повидать ее, скорее он прямо сгорает в разлуке. And she was, because bhakti means wanting to please Krishna. Бхакти – это желание услужить Кришне. With your body, mind and words, everything. Бхакти – это желание услужить Богу своим телом, мыслями, речами, поступками, всем. Why? Всем, что у нас есть. Почему? No reason. Просто, без причины. This love is unconditional. Эта любовь, она безусловная. No conditions. Никаких условий не ставится. But the service to Krishna itself gives such an ecstatic feeling, you don't need any remuneration, any repayment for this service. Преданный. Because the service itself is so ecstatic. The service itself is the payment for the service. Это любовь, и эта возможность служить Кришне настолько удивительна и приносит столько радости, что преданному не нужна никакая награда. Вот эта любовь и вот это усердие в служении и является наградой. So to encourage Radhika to quickly go and meet with Krishna because he is very, very impatient. И вот эта девушка хотела поскорее уговорить Радику не медлить и отправиться срочно на свидание. Because his heart is on fire with love. Потому что она переживала о нем, что он так сильно страдал в разлуке с Радхой. So that friend said, "Oh, what is the use of decorating your feet with the red altar when your feet are naturally very soft, beautiful, pink, like a lotus?" Подружка сказала Радхе, какой толк, зачем ты тратишь время, вот это обрисовывая стопы этой красной краской, когда твои стопы уже и так прекрасны сами по себе, естественным образом, они розовые, как лепестки лотоса. О, Радха, your natural color is more beautiful than your cosmetics. Настоящий цвет твоих стоп красивее всякой косметики. So then she stopped doing that, she started to put on golden ornaments. Тогда Радика отвлеклась от ног и стала одевать браслеты на запястье. She said, "Oh, Sakhi, every part of your golden body is shining so beautifully that you don't increase the beauty by adding the ornaments. Your body makes the ornaments more beautiful." Подруга снова вмешалась и сказала, Радха, зачем тебе эти золотые браслеты? Твое тело сияет ярче любого золота. Твое тело. Твои конечности являются украшениями для этих браслетов, а не наоборот. So then she stopped putting on the ornaments. Радика тогда оставила в покое эти браслеты. So then she began to put kajal on the eyes. И стала подводить глаза каджалом. I know so many of you have been through this before you came here tonight. Я знаю, многие из вас, девушки, уже сегодня готовились к вечеру и тоже, наверное, подводили глаза. So when she was putting the kajal on the eyes, then her Sakhi said, "Oh, your eyes are like kanjan pakshi." То подруга, когда Радика стала подводить глаза, подруга сказала, твои глаза подобны Kanjan Pakshi. That means a wagtail bird. Твои глаза подобны трясогузкам. A wagtail bird is moving very quickly. Трясогузка очень быстрая, но всеми двигается, непоседливая. So Radhika's eyes. Глаза Радики. Not moving, only the eyes going. Из стороны в сторону так быстро бегают. Why? Ее взгляд. Почему? If your heart is very peaceful, then the eyes are steady. Когда ваше сердце спокойное, то взор тоже умиротворенный и спокойный. But if you're feeling many emotions, then the eyes start moving around. Но если в сердце много эмоций, то глаза начинают быстро бегать из стороны в сторону. It's called anubhav, reaction to love. То есть глаза выдают внутреннее эмоциональное состояние. Это называется anubhava. So because she has so many feelings, waves in the ocean of her love
It's making eyes go here. Так как в сердце Радхи царит океан любви, в нем очень много волн, и вот эти волны создают новые эмоции в ней. She said, "Oh, Sakhi, my dear friend, your eyes are so beautiful, like white-tailed birds. This casual is not adding any beauty to them. Come on, let's go." И подруга сказала: "Радика, зачем тебе эта подводка? Твои глаза уже прекрасны, как трясогузки. Тебе не нужна никакая косметика. Пойдем уже." So then she led the goddess Radha through the forest. To meet with Krishna. И она повела богиню Радху на свидание с Кришной в лес. What can we say? Что можно по этому поводу сказать? See, Krishna, he cannot experience any happiness at all, not even one grain of happiness without Radhika. And Radha cannot feel any happiness without Krishna. So when the two meet, there's an explosion of love. Кришна не способен испытать ни грамулечки счастья без Радхи, и Радха не способна быть счастлива без Кришны, поэтому как можно описать тот восторг, такую лавину чувств, которую они испытывают при виде друг друга? When they see each other, they look to each other more and more beautiful at each moment, that they forget that they've ever seen each other before. Когда они смотрят друг на друга, они кажутся друг другу совершенно новыми, иными, более красивыми. There's no love in this world like that. В этом мире нет такой любви. So that love is in the transcendental world. Но эта любовь вечно живет в трансцендентном мире. So we're discussing in the Vishnu Purana, it is said God has three energies, the transcendental energy of the spiritual world. И мы вернемся к этой цитате из Вишну Пурани, которая объясняет, что у Господа есть три энергии. Одна энергия живет, присутствует в его духовном мире. We just try to paint a little picture of it, how it's Пытаемся like. Просто контур нарисовать. Чтобы как-то донести. If you chant Hare Krishna and your heart is purified, you can see it. Те, кто повторяет Hare Krishna и искренне служит Господу, постепенно в сердце начинает видеть трансцендентный план существования и игры Господа, so, которые проходят там. Avidya Karma Sangyangya, the other energy of God, is called Avidya Karma Sangya. Есть также Avidya Karma Sangya energy. That is this material world where we are now. Это наш мир, в котором мы с вами живем. So in this material world, there is Avidya. В этом мире царит невежество, авидья. Авидья, видимо, is knowledge. Авидья is the opposite of knowledge, the darkness, ignorance. Это знание, это свет, а авидья это противоположность авидьи, то есть тьма, невежество. Here each person is laboring under the impression that I am this physical body. Каждый человек, живущий тут, отождествляет себя с этой плотью. Он уверен, что он и есть это тело. And it's a very miserable condition. Everyone is doing karma. Это плачевное положение, потому что по факту каждый совершает карму тут. Karma means reward-seeking activities. Плодотворная деятельность, то есть каждый занят какой-то деятельностью, которая сулит ему какую-то награду. When you do something to get something for yourself. Каждый занят чем-то, чтобы что-то для себя раздобыть. That's life here. Это жизнь на нашем плане существования. Everyone's doing karma. They try to do something to get something for themselves. It's very sad. То есть каждый делает что-то ради чего-то, чтобы что-то раздобыть для себя. Это печально. It's, people take it for granted because they find it very normal. But it's very sad because in the spiritual world, no one does anything for themselves. Everything they do is for God. Для нас это кажется нормой. Это не удивляет нас, потому что мы привыкли к тому, что мы так живем. Но это очень странно. Потому что для тех, кто живет на духовном плане, в них нет никакого эгоизма. Никто не делает ничего ради себя, все делают что-то ради Бога. You see, prema means love in Sanskrit. Према – это на санскрите означает любовь. It has an object and a subject. Према есть объект и субъект, любящий. So the object of love in the spiritual world is Krishna. Кришна является объектом любви в духовном мире. And the love is living in the heart of the devotee. А любовь живет в сердце преданного. Devotee is the location of the love for Krishna. Преданный это обитель любви к Кришне. And it's the nature of this that at every moment the mind, the senses, everything they're thinking how to please Krishna. И любящий постоянно находится в состоянии такого желания каким-то образом послужить Кришне. Krishnendriya pratyicha dhare prema nam. The desire to please your own senses is called lust. And the desire to please the senses of Krishna is called prema, love. Желание насладить собственные чувства называется вожделением, а желание услужить чувствам Господа называется любовью.
So I want to use this word brain. It's better than the English word love. Я не хочу использовать английское слово love или русское любовь, потому что они не доносят истинного смысла прямо. That word love in this world has lost its value. Это уже потрепанное такое выражение, это слово в нашем мире любовь. People say to you, I love chocolate. Все говорят, я люблю шоколад. You love chocolate. Вы любите шоколад? So when you eat the chocolate, you oh, I love chocolate. Вы кушаете его, и как я его люблю. But you never thought about the happiness of the chocolate. Но разве при этом вы думаете о благополучии этого шоколада? You're only thinking of your own happiness, not the happiness of the object, the thing you are saying you love. You're not thinking about that at all, only yourself. Применяете слово любовь по отношению к какому-то объекту, в этом случае шоколаду, но вы никак не думаете о благе этого шоколада. Вы думаете, как поскорее его засунуть в собственный рот и проглотить. So the material love of this world is about us. Материальная любовь — это все о нас. And spiritual love is not about oneself, it is about Krishna. А духовная любовь, бескорыстная, безусловно, это о Боге. So karma, doing reward-seeking activities for oneself, is a very miserable, sad life. Карма — вот эта деятельность, занятость чем-то, что приносит нам личное благо, какие-то плоды, это печальная жизнь. So in Bhakti Yoga, we learn how to transform every moment of our life into act and offering of love to Krishna. В практике бхакти-йоги мы учимся о том, как трансформировать все наши привычки и склонности и направить их на служение Богу. Мы меняем траекторию мышления и поведения. Мы даже начинаем спать ради Кришны, не ради себя. There are mantras for waking up in the morning. Существуют мантры для пробуждения. Beautiful mantras for waking up. Есть даже мантры для пробуждения рано утром. Mantras to give your food to God, and then mantras to take the food also, and it's like you're feeding your beloved and then taking some remnant from his plate. So eating becomes an act of love for Krishna also, prasadam. Принятие еды становится актом служения Богу. Есть мантры, с помощью посредством которой предлагается еда Господу, и мантры, с помощью которых потом преданный кушает эту еду благодаря Господу. То есть вот этот акт, как будто мы заботимся о ком-то любимом и кормим его с любовью, почитая остатки пищи. Singing kirtan is also act of love. Пение киртанов — это тоже проявление любви. The vibration of the holy names has unlimited jewels inside. Потому что вибрации, вот эти трансцендентные вибрации имен Господа, это как шкатулка со сокровищами. And if you chant, giving up all ego. Если вы будете повторять имена Господа, and with the mood, oh Krishna, I only want to please you, then these jewels will start falling from the sky and land in your heart. Не испытывая при этом побуждения ложного эго, то вот эти трансцендентные сокровища начнут становиться вашими. The jewels of so many intimate, ecstatic spiritual emotions. Вот эти сокровища таких сокровенных, экстатичных эмоций любви. So the path of bhakti is most wonderful. Практика бхакти — это нечто удивительное. But it's necessary to take shelter and guidance of a qualified guru, spiritual master. На этом пути нужна помощь опытного духовного наставника. Who can teach us in accordance with our gradual adhikara or eligibility for progress. Который может помогать нам в соответствии с нашим индивидуальным уровнем развития и индивидуальным прогрессом. So we're discussing three energies. Так мы обсуждаем три энергии Бога. Number one is. Первая энергия. The transcendental world. Трансцендентный мир — это первая энергия. Number two is. This material world. The place of karma. Материальный мир кармы. And the third energy. Третья энергия. Чайтагьяка татапара means чайтрагья, then means literally. Chaitra means field and gya means knower, so the knower of the field. Kshetra gya, это тот, кто знает поле, ведающий поле. That is you. Kshetra — это поле, gya — это ведущий, это вы, каждый из вас. Kshetra gya. And me. И я тоже. This physical body is a field of energy, and we are the soul, a very minute spark of God's transcendental energy, and floating in the region of the heart chakra. And our consciousness is spread out throughout the field of the material body, so the soul is called Chetragya, the knower of the field. Наше тело, наша плоть — это как поле энергии, а мы, по сути, мы крошечная искорка духовная, неотъемлемая часть Господа, и мы находимся внутри, в районе чакры сердца, мы пребываем в этом
кшетре, в этом поле энергии. So every single soul is individual. We're all individuals. Все мы индивиды. Каждая душа по природе индивидуальна. And the evidence is that we're only aware of our own field. И доказательством этому служит, что мы осознаем лишь свое собственное поле, свою кшетру. If you eat ice cream, he cannot taste it. If he steps on a stone, then you can feel the pain. Когда вы кушаете мороженое, он этого вкуса не испытывает. И когда кто-то наступает на камень, вы эту боль не чувствуете. Every soul is an individual with his own individual field. I'm saying this because some people think that I am you and you are me and we are all together and I am the walrus. Я подчеркиваю эту идею снова и снова, что мы индивиды, потому что у некоторых людей есть такая идея, что я это ты, ты это я, и мы все морж какой-то там усатый вместе. This confusion just comes from taking too much LSD. Но это слишком много наркотиков вызывает такое состояние, такую уверенность в этом единстве. So, LSD. The soul is also called Tatastha Shakti. Душа называется Tatastha Shakti. Tata means the shore. Tata – это берег. Just like the shore here, it can be covered sometimes by the ocean, or it can be sometimes exposed and it's part of the land. Тут, so it has a dual passport. То есть тут двойной паспорт у берега. То есть иногда его накрывает вода, иногда это суша. То есть и так может быть. Вот это крайка. As souls, we are like that, Tatastha Shakti, the shoreline energy. И мы тоже, мы души находимся в этой пограничной энергии, как на берегу. So we can sometimes be existing in the material world, or sometimes the waves of the spiritual energy can come over us, and we'll be experiencing the spiritual. То есть мы можем находиться в материальном мире, но если нам посчастливится, волна духовной энергии может накрыть нас. И мы окажемся вот в этом состоянии духовной энергии. So this is what Bhakti Yoga is about. Bhakti Yoga is a practice mainly focused on chanting and service to Krishna, which causes the waves of Krishna's mercy to come and bring our consciousness into from the material plane into the spiritual plane. Это то, к чему призывает путь практики Бхакти Йоги. То есть мы постараемся оказаться накрытыми волной милости и любви Верховного Господа, чтобы нас заполонила Его духовная энергия. Every living creature in the world is a soul, atma. Каждое живое существо в этом мире – это душа, атма. Even a blade of grass has a soul. Даже в стебельке травы есть душа. The insects, the trees. Насекомых, деревьев. The birds, all the animals. Yes, please. В птицах, в животных, у каждого из них есть душа. But in these different forms of life, there's no possibility, there's no opportunity of being transferred from the material energy to the spiritual energy. Но этих других форм жизни, хотя они все души, у них нет такого шанса, находясь в этом воплощении, в их воплощении, покрыться вот этой духовной энергией, волной духовной энергии. So we have all been wandering for many, many lifetimes through different species, and now by the mercy of the Supreme Lord, all of us here, we have this human body. То есть это удел лишь только человеческая форма жизни. Мы с вами уже перевоплощались огромное количество раз и были в разных формах жизни. Сейчас нам посчастливилось родиться в человеческих телах. And this human body has some developed intelligence. У этого человеческого тела есть развитый интеллект. Though we are very much creatures of instinct, but we can also choose. Да, нами тоже часто могут двигать инстинкты, но у нас всегда есть выбор. So if we have the association of saints, of the devotees of Krishna, and we hear about the transcendental world, then we can make a choice to go in the direction of the beautiful Goloka Vrindavan. Но если мы окружаем себя достойным общением, если нам посчастливится общаться с возвышенными личностями, преданными Кришне, они помогут нам поменять траекторию нашего развития, направить взор вверх, то есть на духовное служение. So which way do you want to go? Поэтому каким путем вы пойдете? Do you want to continue moving in the cycle of karma, reincarnation? Вы хотите продолжать путешествовать по этому циклу перевоплощений, рождения и смерти и совершать карму? Or is it that from the sound of the kirtan, then the sweet fragrance from the flowers in the garland of Radha and Krishna is coming, and you are smelling that, and you, I want to go to Goloka Vrindavan. А может быть, во время киртана вы уже уловили удивительный аромат
который источает гирлянда Кришны и Радхи в духовном мире, и вам захотелось отправиться к ним на Голоку Вриндавану. One saint has said, Krishna Deva Bhavantam Vande Ummanumana Samarukaram Arpayani Japada Pankaja Makarande. My heart is like a bumblebee, and by hearing about your holy name and your beauty and your qualities, your fragrance is coming, and now I just want to fly there and drink the sweet nectar of your loving service. Один святой в нашей традиции сказал: шмель моего сердца уловил трансцендентный аромат твоей красоты, твоих качеств, твоих игр, и теперь он ему не терпится прилететь к тебе. So that is why you have come here to visit Goa. Поэтому мы приехали сюда навестить Гоа. Once every more than 8 billion years, see Krishna from the spiritual world. Does his avatar, he descends here and performs his pastime. So last time was 5,000 years ago. Раз в 8 миллиардов лет, один раз в 8 миллиардов лет, Кришна не сходит на эту землю. И последний его приход был определен где-то около 5000 лет тому назад. So he brings with him the replica of the Vrindavan of the spiritual world and manifests it here. И когда он спускается на землю, он проявляется на земле вместе с собой, он проявляет его духовный обитель Вриндаван. So we are visiting Goa from our ashram in Vrindavan. То есть копию трансцендентного Вриндавана он проявляет на земле, и наш ашрам расположен во Вриндаване. And we are also extending invitation to all of you, my dear brothers and sisters, please visit Vrindavan, and there the whole atmosphere is charged with Krishna bhakti, devotion to Krishna. И мы приглашаем вас всех, дорогие братья и сестры, посетить эту удивительную трансцендентную землю Кришны, которая пропитана вот любовью. Каждая пылинка Вриндавана пропитана любовью к Кришне. So I'm returning to Vrindavan tomorrow morning. Я завтра вернусь туда. Я улетаю завтра из Гоа и приеду во Вриндаван. But after a few days, we have a very special pilgrimage in Navadvip, West Bengal. Но с 28 февраля у нас будет паломничество в Бенгалии. There are 9 islands. Called Navadvip means 9 islands. Там расположено Навадвипа, 9 островов. So there are 9 different practices of Bhakti Yoga, and each island is the place of one different practice of Bhakti Yoga. И каждый из 9 островов символизирует одну из главных составляющих практики Бхакти Йоги. So we're going to go by boat from island to island and practice each of the different types of bhakti there. It is from February 28th to March 7th. Из 28 февраля по 7 марта мы будем путешествовать по этим островам, будем переправляться на лодках с острова на остров, практиковать эти составляющие бхакти. And then we'll return to Vrindavan, and there's a very big festival, Holi, you know, the festival of color. А потом все вместе, большой группой, вернемся во Вриндаван, и там будем проводить ретрит и вместе праздновать фестиваль красок Холи. So, if you would like to visit Vrindavan or take part in these programs, you can please speak to any of our bumblebees here. Если вы бы хотели навестить Вриндаван или поучаствовать в этом паломничестве, побеседуйте с одним из наших шмелей. You can give your email and we'll send you all the details of the pilgrimage. Вы можете дать свои контакты, WhatsApp или email, и мы вам пришлем информацию о паломничестве или о том, где нас найти во Вриндаване. For today, just make a choice. И сегодня просто определитесь с выбором. Do you want to wander in the avidya, in the darkness of the material world, or go towards the light of the transcendental world? На сегодняшний вечер я вас прошу просто определить траекторию своей дальнейшей жизни, своего путешествия. Вы хотите оставаться в невежестве, совершая карму, или вы все-таки хотите изменить траекторию и отправиться вперед к Господу? The best way to develop love for Krishna is to chant the holy names. Самый лучший способ, самый эффективный способ развить любовь к Богу – это повторять Его святые имена. This mantra is like a garland. Мантра, маха-мантра, она подобна гирлянде. And the names are like flowers. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare. А имена Бога, они как цветочки на этой гирлянде. But even though you can only see the flowers, вы видите только цветы перед собой. There's something more to this garland. Но гирлянда состоит не только из цветов. There's a thread that you cannot see going through all of them. Невидимая для ваших глаз, там расположена нить, на которую нанизаны все цветы. So in the same way, in this mantra,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram. You can hear the sound of the words, those are the flowers, but inside there's a thread, and that is the energy of brain, transcendental love. То есть, когда вы повторяете мантру, вы слышите имена, отдельные имена Господа, они как цветы. Что вы не улавливаете изначально, это нить трансцендентной любви, премы, на которую нанизаны эти имена. So when you accept this garland, then you become touched by that prayer. И когда вы с радостью принимаете эту гирлянду, то вас касается эта трансцендентная према. It's a completely different experience. Совершенно иное существование, совершенно иной опыт. See, Krishna has said, Jagrat Swapna Sushuptam Cha Gunato Buddhibrittayaha Tasam Vilakshano Jivaha Shakshitvena Vinishchitaha. That we are all oscillating between three different states of consciousness. Кришна объясняет, что мы постоянно находимся в чередующих состояниях, трех состояниях сознания, которые постоянно чередуются. One state is called Jagrat. Jagrat. That means the waking state of consciousness. Пробужденное состояние сознания. So now you're all awake. То есть сейчас вы не спите, вы пробужденные. And but then after some time, that waking consciousness is caused by sattvagun. Состояние бодрствования, оно вызвано сатвагуной, энергией благости. But when the sattvagun, the energy of balance, goes down and rajagun comes, the energy of creation, and the energy of the modulation, modification, then you go into another state of consciousness called swapna, dreaming. Но когда вот это состояние гармонии, благости сатвагуна, когда сменяется более усиленным влиянием энергии страсти, раджасом, вы погружаетесь в состояние сновидений. And then, when the rajagun goes down in tamagun, the mode of ignorance, darkness rises, and from the dream state you go into shushupti. That is called a deep sleep in English. Затем состояние сновидений сменяется шушупти, потому что приходит волна невежества, тяжести тьмы, и вы погружаетесь в глубокий сон, в котором уже нет сновидений. So because the three gunas of the material energy are always moving like this, they force you to be awake and then to dream and then to go into deep sleep, then to dream again, then back into deep sleep. You do that 3-4 times at night, and then eventually in the morning you wake up. Это происходит с вами непроизвольно, потому что три энергии материальные, они постоянно находятся в движении, поэтому вам не предоставляется выбор. Вам хочется спать, вы впадаете в сон, вам снятся сны, затем приходите в состояние глубокого сна без сновидений, потом снова в сновидение, снова потом вы можете проснуться, опять погрузиться в сон, и потом вы опять просыпаетесь. So, see, Krishna said, everything that you experience in the waking state, in the dreaming state, or in the deep sleep state, all the things you experience, none of this is you. И Кришна объясняет, что все, что вы испытываете в этих трех состояниях, ничто не является вами. You are Shakshi, only the witness. Потому что он говорит, вы Шакши, свидетель всего. You see? Now you're thinking I am this body. Сейчас вы убеждены в том, что вы вот это тело, что вы. But when you go to sleep, your body is lying there on the bed, and you leave it behind. Но во сне вы не чувствуете тело, просто оно уже не активно. But your mind is still functioning. А ум продолжает работать. So then you can understand that you are not that body. Если вы подумаете об этом, то вы поймете, что вы действительно не есть это тело. And when you go into deep sleep, you leave your mind behind also. А в состоянии глубокого сна вы уже расстаетесь с умом. So you are also none of the thoughts that you are having also. Значит, вы не являетесь этими мыслями, которые все время наполняют вашу голову. But you are Atma, the soul, who is the witness, watching these phases of consciousness changing. Вы Атма, душа, которая является свидетелем чередования вот этих состояний. So, but generally we are not aware of our conscious identity. Но редкий человек отождествляет себя с душой, то есть это очень такое незнакомое чувство, непонятное нам. So this prema, this love for Krishna is none of these three states. И поэтому любовь к Кришне не попадает в категорию ни к одному из этих трех состояний сознания. And quite frankly, I want to tell you something. И скажу вам по правде. Don't become upset. И не расстраивайтесь. When you're dreaming, your mind has manufactured a whole environment
that you're moving around. Когда вам снятся сны, ум создает всю окружающую среду, в которой вы находитесь во сне. But it has no value. Но никакой ценности она не имеет, эта среда. If in your sleep you go in your dream you go to work. When you wake up you find that you don't get paid for the overtime. Если вы во сне пошли на работу, вам сверхурочно никто наяву не заплатит за вашу работу. So it has no value. То есть это нет никакой ценности. But when you also wake up, но когда вы просыпаетесь, then the world you are seeing now, the way you are experiencing it is also a vritti, a function of your mind. То, как вы воспринимаете этот мир, это тоже вритти, функция вашего ума, на самом деле. The world exists. Мир существует. But it's not what you think it is. Но это не то, чем вы его себе представляете. Actually, it's just God. Only God is everything. На самом деле, лишь только Бог. So the way that we experience the world is also a projection of our mind. То есть то, как мы наше мировоззрение, восприятие реальности, это проекция нашего ума. Exactly like a dream. Аналогично сну. And it has no value at all. И никакой ценности тоже не имеет. So don't run after worldly things. Поэтому не гоняйтесь за мирским. What's waiting for you at the end of that? Что ждет вас там в конечном итоге? Whatever you get, whatever success you are looking for, you will not be satisfied. Любые деньги, любой успех, любые отношения, которые вы найдете, вы все равно не удовлетворитесь этим. And everything you work for and everything you build will be taken away from you by time. Время лишит вас всего накопленного в любом случае. Чего бы вы ни добились в материальной среде, вы лишитесь всего. So this even the waking state is like a dream. Даже пробужденное наше состояние наподобно сну. So don't lose your life, don't lose your time, don't invest in the place where you lose everything. Поэтому глупо инвестировать в то, что гарантирует потери, одни убыли, поэтому не надо тратить время и жизнь на это. But if you invest your time, invest your energy, invest your intentions or your desires fully in bhakti yoga, service to Krishna under the guidance of Guru, you will attain eternal transcendental happiness. Направьте всю свою энергию, свои амбиции, желания, свой труд в сферу практики бхакти йоги, йоги преданности под руководством духовного учителя, потому что вот эти инвестиции гарантируют прибыль на 100%. Not when you die. И это не произойдет, не надо ждать конца жизни, чтобы получить in this life, прибыль от этой деятельности. Прямо when in the kirtan while chanting the holy names you experience waking up to the fourth level of consciousness, Krishna Prem. Вот это состояние, переход на четвертый уровень сознания, Кришна Према, произойдет в один прекрасный день при жизни, во время киртана или во время воспевания святых имен. Гуру Премананде!